Всем привет! Сегодня 17 октября 2023 года. На здании МФЦ идет ремонт. Вот валяются везде плиты утеплители. Вот по улице Советская, пожалуйста, все раскидано. И под машинами, и на дороге. Это целые пачки, которые вдоль дороги. О, везде. Это вообще интересно. Работники вообще, видимо, не думали, что их он может сдуть. Пакеты одни. О, пожалуйста, участники дорожного движения на перегонки стараются бежать под ногами у прохожих. Этот пеноплекс, или как он называется. О, прикольно. По всей дороге. Стоп-кадр.